Там много животных, но мы можем стрелять только 2 экземпляра. Заходить так близко к скалам, пролетать. Мне казалось, мы просто куда-нибудь воткнемся. Выше летел, я просто... Стреляй снова. 4, 3, 2, 1, пошел. Организм вообще не хочет туда лететь. Он может выходить на работу с понедельника. Хороший выстрел. Если бы не я, мы бы целый день ходили и искали это животное. Должен сказать, что это один из лучших трофеев в этом году. Великолепно. Магари трофи. Все, лег. Экосистема Новой Зеландии – одна из самых необычных на нашей планете. Почти все млекопитающие, живущие здесь, завезены человеком с других континентов. На островах нет крупных хищников, ядовитых змей и пауков. Поэтому охота здесь – единственный способ регулирования популяции диких животных. Новая Зеландия, какой сейчас ее может увидеть приезжий трофейный охотник, это удивительное сочетание столкновений и противоборств людей и природы. По меркам жизни планеты современная экосистема страны создана буквально только что и далека от равновесия. Высота южных Альп, отсутствие морозов, круглогодичный сезон вегетации растений плюс полное отсутствие хищников – идеальные условия для взрывного роста популяции всех копытных, завезенных сюда человеком, что, безусловно, плохо для местной флоры. Новая Зеландия одарена цивилизацией в целом. По этой причине в аэропорту надо заполнять декларацию, где ты указываешь, что ты везешь с собой снаряжение, которое ты будешь использовать в походах в горах. Надо, чтобы ботинки были чистые, и палки трековые тоже были чистые, чтобы там не оставалось глины или земли от предыдущих туров. А иначе пришлось бы это вымывать. И эти правила отнюдь не прихоть местных таможенников. Правительство Новой Зеландии опасается дальнейшего привнесения в свою неустойчивую экосистему чужеродных микроорганизмов и бактерий. Последствия бесконтрольного интродуцирования животных с других континентов для этой земли критичны. Ресурсы здесь естественным образом крайне ограничены. Вместе с этим природа островов невероятно роскошна. Новая Зеландия – страна 2 островов, страна гор, озер, океана и морей, активного солнца и чистой экологии, чистейшей экологии. Трофейная охота в Новой Зеландии. Фильм 2. В первом фильме трофейный охотник Сергей Мазуркевич и его супруга Алена Баранов увидела я. добывают 3 отличных трофея. Охота несложная, но экстремальная. Охота на одичавшего барана и козла оказывается достаточно простой. Чего нельзя сказать об охоте на альпийскую серну. Новая Зеландия – это единственная страна, где можно вести поиск на вертолете. Охотнику удается первым выстрелом добыть крупного самца. Но у него всего 1 рог. Егерь предлагает добыть еще 1 особь альпийской серны. После охоты на гималайского тара. Первых свиней и кроликов завез и выпустил на острова еще Джеймс Кук. И последствий, конечно, не предвидел. Он думал о путешествиях и открытиях. И благодаря ему в 1769 году Новая Зеландия возникла на географических картах. Британская империя тут же объявила острова своей собственностью. К тому времени из источников белка на островах была только птица, киви да рыба. И британские переселенцы, конечно, везли с собой овец, коров и коз. Так в Новой Зеландии появились первые копытные.
экосистема начала стремительно меняться. Охота на гималайского тара проходит в Южных Альпах. Позавчера в 50 километрах отсюда Сергей добыл трофей одичавшего барана. В 36 километрах южнее проходила вчерашняя охота на одичавшего козла. А 20 минут назад, недалеко от пика Аспайринг, был добыт трофей альпийской серны. Теперь в поисках тара охотники двигаются на север горного хребта. Это было фантастически ужасно. Фантастически почему? Потому что это происходило все очень быстро, четко. А почему ужасно? Потому что никогда так долго не летала на вертолете вот такими виражами. Честно, очень тошнит, мутит. Я думаю, если бы мы эти маневры делали вне в поиске животных, то ощущения у нас, думаю, что совсем другие были. Это не каждый мужчина выдержит вот такой полет. А Нет, я выдержала. Слушайте, на самом деле Алена молодец. Отношения с аборигенами корона вела привычными методами. Часть племен Маори в обмен на лояльность получила огнестрельное оружие, и на островах начались кровопролитные мушкетные войны. С 200 тысяч человек численность Маори за 50 лет упала до 40 тысяч. А вот количество переселенцев выросло до 500 000. К концу XVIII века британцы захватили все земли Новой Зеландии и заодно заселили их привезенными для охоты дикими животными – оленями, ланями, тарами, сернами и зайцами. При отсутствии хищников зайцы и кролики плодились, как им и положено, начисто съедая скудные фермерские посевы. И для борьбы с ними британцы завезли горностая, что, в свою очередь, вызвало резкое сокращение птичьего населения острова. Сейчас правительство Новой Зеландии ищет способы полностью очистить свою землю от хищников – горностая, опоссума и ежа, чтобы сохранить остатки исконной островной фауны. Я знаю, что запрещено в большинстве стран охота с применением любого транспортного средства, будь это автомобиль, лодка или вертолет. Здесь на законодательном уровне это разрешено. И мы видим то количество животных, которые присутствуют в горах. И вы могли это наблюдать благодаря нашим съемкам. Первоначальный ареал обитания таров состоит из 3 участков. Гималаи, горы Нилгири на юге Индии и северо-восток Аравийского полуострова в Омане. Генетически тары различаются. В Новую Зеландию были завезены гималайские в начале 20 века. И тар — это непальское название. Дословно означает «полукозел», потому что сочетает в себе черты и коз, и баранов. В Южных Альпах тары успешно акклиматизировались и широко расселились. Они отличные скалолазы. Их копыта гибкие, шершавые в центре и жесткие по краям помогают им взбираться даже на неприступные отвесные скалы. У них относительно толстые и недлинные рога, до 43 сантиметров длиной. Хвост козлиного типа, с нижней стороны голый и имеет пахучие железы. Вес достигает 100 килограммов, однако в Новой Зеландии может быть и больше. Наконец, егерь замечает трофейного самца. Пилот подлетает к скалам. Проводник, охотник и видеооператор покидают вертолет. Заметив подозрительные передвижения людей, тар скрывается за скалой. Ждем. Как только зверь выходит на открытое место, охотник производит выстрел. Выше. Похоже, пуля попадает чуть выше. Сергей немедленно перезаряжает винтовку и делает повторный выстрел. Похоже, что в этот раз пуля все же поражает животное. Но тар продолжает движение.
Стреляй еще раз. Выше летит, я понял. Где он? Зверь снова скрывается из виду. Но спустя мгновение вновь появляется на склоне. Третья пуля сражает гималайского тара. Ребят! Выше летел, я просто... Стреляй снова. Но. Расстояние 300 метров не брал на высоту налугового наклона. Потом сориентировался, все, есть. Отличная работа. Я ничего не поняла, как это быстро произошло вообще все. Раз, как. Те виражи, которые производил пилот, не знаю. Даже не слышал, что можно такие виражи делать и заходить так близко к скалам, пролетать. Когда мы поднимали Тара, то винты чуть-чуть не касались с одной стороны, с другой стороны. Вот так вошел, прям как в гараж, зацепил Тара и потом ушел задним ходом. Тар, на удивление, оказался огромным. И нам, как сказал Шон, наш сопровождающий, что лучшего мы бы здесь не нашли. Я скажу, что он существенно больше, чем Тар в Непале, которого мы брали. Несмотря на попадание, Тар начал уходить. Третьей пулей убегающего Тара удалось свалить. Он был остановлен прямо в глаз. Протяженность Южных Альп составляет примерно 500 километров. 45 миллионов лет они росли на стыке австралийской и тихоокеанской литосферных плит. Одна выталкивала другую на поверхность. В итоге в этом месте недра Земли открылись человеку. Это деревня, в которой добывали золото. Это 1860-е годы. И вы видите, город сохранен так, как будто бы мы сейчас жили 160 лет назад. В Америке сказали бы, что выглядит как на Диком Западе. Золотая лихорадка в Новой Зеландии длилась всего 10 лет. Однако весьма способствовала процветанию страны. 1862 год. До того, как реку перегородили дамбой. Это река Шотовер. Примерно в 1860-62 годах это была вторая река по добыче золота в мире. Она носит имя Томаса Артура. И это место называется точкой Артура или местом Артура, потому что он нашел здесь золото. В колонию хлынули новые поселенцы. На островах появилась железная дорога, которая связала порты и внутренние города. Столицу из Окленда перенесли в Веллингтон, расположившийся на проливе Кука. Так главе колонии было проще контролировать оба острова. А в музее золота города Эротаун теперь можно увидеть уникальные по величине золотые самородки, которые люди находили здесь еще 150 лет назад, прямо под ногами. Это один из самых больших самородков, найденных в Новой Зеландии. 14,5 унций, примерно полкилограмма. Это нашли в 30-40 минутах езды отсюда, на берегу реки, поэтому он выглядит так, совсем не обработанным. Это добавляет ему ценности. У серны тонкие черные рога, круглые в поперечном сечении. Интересно, что у самок они могут быть длиннее, чем у самцов. Самые длинные были отмечены как раз в Новой Зеландии, что говорит о максимально благоприятной среде обитания для этих животных именно здесь. Во время гона самки выделяют особый секрет из железы за рогами, который привлекает запахом ухажеров. В семействе парнокопытных самки и самцы обычно сильно отличаются друг от друга, но серны одинаковы. На взгляд пол не определить. Поэтому трофейная охота допускает добычу самки серны. Мы видели достаточно большое количество и таров, и серны, которые довольно хорошо себя чувствуют, и их количество впечатляет.
но не только в золоте счастья. И самые обычные горные породы вдохновляют здесь людей на создание произведений искусства. Привет, меня зовут Шейн Вулридж. Я родом из Англии, но в Новой Зеландии живу уже лет 30. Последние 20 лет я создаю вот такие произведения искусства. В основном я работаю с камнями, но на самом деле я люблю разные материалы. Бронзу, камень, дерево, все, что нахожу. Я стараюсь увидеть какой-то потенциал для искусства. Это бронзовое изделие. Вот здесь хорошие образцы, посмотрите. Это медь. Вот этому образцу 150 лет. Стоял на старом здании. И когда здание разрушилось, я подобрал несколько таких вот интересных образцов. Этот камень был вот такого размера. Посмотрите, как красиво. Хотите попробовать? Он может выходить на работу с понедельника. Отлично. Теперь поставим его вон туда. Командная работа. Что интересно, серна в этих горах частенько обитает выше, чем поднимаются охотники. Поэтому ее популяция в Новой Зеландии остается на стабильно высоком уровне. Наконец, спустя 40 минут поисков, Шон замечает достойную трофейную особь. Пилот подлетает к скалам, позволяя охотникам выйти на склон. Альпийская серна находится выше. Угол места цели составляет плюс 15 градусов. Дистанция около 150 метров. Охотник прицеливается и производит выстрел. Серну осыпает осколками скалы. Либо это промах, либо пуля прошла насквозь. Незамедлительно Сергей производит второй выстрел. И на этот раз четко определить попадание не получается. Животное продолжает стоять на месте. А охотник производит третий выстрел. Это стопроцентное попадание. Yes. Серна срывается вниз. Yes, no, good. Адреналин чувствовался. Ну и сам выход с вертолета, стрельба, потом обратно загрузка в вертолет. Все, вертолет подвисает немножко, одной лыжней касается. Ты выпрыгиваешь, потом обратно запрыгиваешь. Все это очень на большом мастерстве. Как и в прошлый раз, Шон привязывает добытый трофей к зависшему над пропастью вертолету. После чего пилот доставляет его в безопасное место. Когда подлетаем между скалами, где находится 1 метр от винтов, это такой адреналин. Сложно его описать, сложно на словах выразить. Надо все испытать. Надо сказать пилоту спасибо, что живой, правда, потому что пилот вообще мне молодец. казалось, мы просто куда-нибудь воткнемся.
15 years. Уже 15 лет. 15 лет полетов, да. Я много лет занимаюсь этим. Иногда бывает проще, иногда сложнее. Труднее найти таров, хотя точно так же бывает и с сернами. Главное — найти трофейное животное. Но бык, он просто огромный. Что он говорит, что лучше мы бы здесь не смогли бы взять. Это лучшее, что в этих горах. И на самом деле по своим габаритам новозеландский тар, он существенно больше, чем непальский. Шерсть у него имеет структуру, как у воска, и поэтому вода стекает с нее. Вы видите сами, что трофей хорош. Но я должен сказать, что это один из лучших трофеев в этом году. Я думаю, что лучшего для горной охоты и желать нечего. Шону большое спасибо. Thank you. За великолепную охоту. Высший пилотаж, высшее мастерство. Охотник счастлив. На этой уникальной охоте в горах ему удалось добыть 3 роскошных трофея. А в ощущении счастья сама жизнь. Такая же, как в детстве на аттракционах. И спускаться вниз здесь можно разными способами. Can I talk about it? Ничего хитрого. Чтобы остановить, нужно потянуть на себя. Обычным туристам эта страна предоставит не менее волнующее впечатление, чем охота на вертолете. Вернуться в детство в Новой Зеландии можно многими путями, в том числе и экстремальными. Jump out, okay? Все готово, можно прыгать. Например, оператору трофейной охоты посчастливилось вспомнить прыжки из гаражей в снег. Только уже по-взрослому. Как бы организм вообще не хочет туда лететь. Это очень страшно. Когда скорость наращиваешь, развиваешь, чувствуешь себя практически на Формуле-1, только детской. 5, 4, 3, 2, 1, пошел. Я только что прыгнул с банджи впервые в жизни. Слов нету. Таких слов, чтобы передать вот эти эмоции, когда ты летишь. Это было круто. I'm Duncan Fraser, owner of Меня зовут Данкан Фрейзер. Я владелец компании Venator. Здесь мы охотимся на животных, которые водятся только в Новой Зеландии. Это красный олень, лось, лань, тар, серна, бараны и козлы. Нас хорошо знают, потому что отсюда привозят самые крупные в мире трофеи. Покажу вам картинки. Вот здесь. Просто потрясающие трофеи. Сегодня с утра мы на вертолете взяли сперва тара, потом серну. После этого вернулись на обед на базу. Было сделано предложение организаторам нам добрать 2 позиции благородного оленя, красного оленя и лань. Благородный олень был завезен в Новую Зеландию в конце 1800-х годов из Великобритании для развлечения европейских поселенцев. Всего завезли около 1000 голов. Затем были завезены другие подвиды – индийский олень, пятнистый, вапити, североамериканский олень и белохвостый американский. Вапити смешался с благородными, и возникло это чудо. Весом до 500 килограммов с огромными рогами. Это точно. This one. У этого широкая база, очень большой. This one. Оба экземпляра примерно одинаковые по рейтингу, по очкам. Отсутствие хищников на островах привело к бесконтрольному росту популяции. Олени буквально съедали новозеландские леса. Правительству пришлось принимать меры по спасению экосистемы островов. Фермерам разрешили свободный отлов оленей и ланей, а затем были полностью сняты все запреты и ограничения на охоту. Уже 35 лет новозеландцы думают не о том, как сохранять местные виды, а о том, как сокращать их численность. Третий день с нами верный помощник, 7 миллиметров Римак. Эти 3 дня ни разу не подвел. Ушло порядка 20 различных винтовок. Он нам предложил 5 на выбор. Я сделал выбор в пользу
вот этой винтовки. This one's custom. 7 миллиметров Винмаг здесь написано. Чтобы понимать, что за калибр, вот скажу немножко как бы 300-й Винмаг, примерно тех же параметров. Плечи немножко другие, более скошенные. Прицел чисто охотничный вариант даже. Не знаю, первый раз с таким прицелом работаю. 5/20. Но тем не менее имеет маховик. На двоечке стоит это 200 метров. 263. Троечку ставил. Здесь в Нивах ствол порядка 26 дюймов. Сейчас наугад 26, может быть, да, 26 дюймов ствол. Это увеличивает скорость пули, соответственно, и настильность. Падение на 200 метров, порядка 6 сантиметров. Великолепно работает. Животное сразу падает. По весу килограмм где-то 3,5-3 700. Работает мягко. Так что, если соберетесь в Новую Зеландию, именно к Шону, в это хозяйство, с винтовкой можно не заворачиваться. Сегодня Новая Зеландия имеет вольерное стадо оленей около 1 700 000 голов и является поставщиком более 80% всей оленины в мире, практически полностью монополизировав рынок кожи. Там много животных, но мы можем стрелять только 2 экземпляра. Этот большой, очень большой, больше 500 фунтов, килограмм 250. Из 4,5 миллионов жителей более 300 000 охотники. В прошлом году на охоту в Новую Зеландию приехало 27 000 охотников из зарубежья. И этого по-прежнему не хватает для регулирования численности копытных. Население нормально воспринимает, когда транспортируют животное. Это говорит о том, что все-таки есть эта культура охоты. Потому что это неиссякаемый ресурс природный. При правильном рациональном использовании он приносит доход, рабочие места и деликатесное мясо. Это красный олень. Обычно у них большой размах рогов. Этот тюльпан рогам. Оригинальный. Более 30 минут охотники наблюдали за оленями. Те, в свою очередь, наблюдали за людьми, оставаясь на безопасной дистанции. Терпение людей закончилось раньше. Было принято решение обойти животных с другой стороны. Рациональное использование природного ресурса, где уживаются дикие животные с домашней скотиной. Такие основательные, можно сказать, загородки из проволоки. Сдерживают домашнюю скотину в виде баранов, коров и в то же время не мешают передвижению диких животных. Наверху между деревьями. Обойдя холм, охотники заметили, что олени начали движение. Они спускались как раз в направлении людей. Ну вот ты говоришь, что легкая охота. А легкая для кого? Легкая для тех, кто умеет стрелять. Это первое. То, что воздух, кислорода, да, горы невысокие, хватает воздуха, это хорошо. Но, блин, если бы плохое зрение, вот, например, если бы не я, возможно, вы бы целый день ходили и искали это животное. И тогда бы тебе охота не была такой легкой. Ты вернулся бы домой, и тебе было бы очень жаль, что ты упустил такую возможность в легкой охоте. Только потому, что ты не разведчик по жизни. Ты что, ты думаешь, это мы вставим, что ли? Послушай меня с ног до головы. На самом деле Алена молодец. Оленя она именно выбрала, потому что все голосовали за другого, она сказала, нет вот этого. По ее пожеланию мы взяли именно оригинального оленя с короной тюльпана. Первый, второй, который идет.
Идет. Первый, второй. Да, да, да. Все, лег. Это 5-й трофей Новой Зеландии. Мы выбрали самый лучший. Там смотри, какая структура. Именно вверх. Таким тюльпаном. Ему 9-10 лет. Насколько симметрично. Раз, два, три, четыре, 5. Великолепно. Маагари трофи. Охотничьи туры в другие страны, помимо трофеев и впечатлений, приносят и чисто утилитарную пользу. Каждая экспедиция что-то для себя можно подчеркнуть. Когда мы возвращаемся с охоты, и у нас обувь зачастую в остатках глины, грязи, сливается вода, чистится обувь, заодно и моется. Соответственно, здесь ниша, где вся грязь собирается, ты стоишь на чистом. Я думаю, мы однозначно возьмем на вооружение наше охотхозяйство. Лань была завезена в Новую Зеландию в 1864 году. Сейчас их тут 3 вида – черная, коричневая и обыкновенная. Лань от других видов оленя отличается рогами, похожими на лосиные. Ребята, сегодня во второй половине дня я вам помогаю. Помогу вам добыть хорошую лань. Несмотря на небольшой размер, лани очень агрессивны и во время гона часто дерутся насмерть. И даже убивают благородных оленей. Охота на лани требует как скрытности, так и хорошего зрения, поскольку они чрезвычайно хитрые животные. Их популяция в Новой Зеландии также огромна, как и других копытных, и нуждается в постоянной регуляции со стороны человека. Подход составлял минут 15-20, несложно. Поднялись на этот холм, из-за кустов видели 4 трофейных лани. Они все 4 золотые. Подползли буквально метров 10 на дистанции 260 метров. Спокойно удалось прицелиться. Собраться и произвести выстрел. Точно, и лань пала на месте. Хороший выстрел. Отлично. Лань по трофейным качествам голд золото. У нас поменьше лани будут. Ну, процентов на 30 на Урале. Выращиваем лани. Но они поменьше, нежели эти. Все-таки это такая довольно серьезная лопата. Хороший трофей. Достойное место займет в музее природы на Урале, где он будет полностью
сделан таксимистами, и будет дана ему вторая жизнь, где каждый сможет посетить и воочию увидеть в натуральном виде различных животных нашей планеты. Thank you. По габаритам вот явно как наша уральская косуля, вот, по телосложению. Потому что все остальные лани, вот европейские, они там килограмм 30-35, это килограмм 60 где-то. В 2 раза, можно сказать, больше. Трофейная охота в Новой Зеландии завершена. 10 дней, проведенных на другой стороне земного шара, стали для охотника и его супруги незабываемым путешествием. Охота для Аленушки. Охота для Аленушки. Молодец. Спасибо моему драгоценному мужу за то, что он так хорошо умеет стрелять. Алена хорошо видит на самом деле, надо должно. Да. Даже благодаря ей как минимум 3 трофея взяли. Как минимум, потому что мимо бы прошли. Еще я хочу сказать, огромный молодец наш оператор. Чтобы сделать хороший снимок, головой вниз прыгал с моста. Это было очень круто. Всего за 3 дня они с легкостью добыли 7 достойных трофеев. Подобное возможно лишь здесь, в стране, где вмешательство человека привело к уникальному природному парадоксу. В то время как во всем мире люди борются за сохранение видов, здесь им приходится ограничивать численность животных. И трофейная охота – это главный инструмент человека в отношениях с природой Новой Зеландии.